Всем привет! Сегодня хотел бы показать свой робот-пылесос Redmond. Какая моделька? Я и не помню уже. У них там моделей не так и много, а эта модель самая низкая. К сожалению, здесь не написано. Во. Просто робот-пылесос. Модель RV-R250. Вот, эта моделька у них самая низкая. Бралась мной, потому что заползает под диван. То есть под диваном теперь вообще не надо ничего убираться, если там пол чистый и не заляпанный. Хотел бы показать и рассказать вам. Вот такой вот пылесос, у него небольшой контейнер, легко снимается, отряхивается. Этот пылесос у меня уже год и 3 месяца. Вот. Работает он у меня каждый день, там по своему циклу. 2 щетки, пылесборник. Вот как раз вот получается, что между щеток расположен 2 колесика. 1, 2, 3, 4, 5 датчиков на чтобы со ступенек, короче, не съехал. 1 датчик сзади у него и там, судя по всему, 4 датчика инфракрасных спереди на приближение к объекту. В этом есть плюс, в этом и минус. Плюс в том, что не происходит касание с объектом. То есть он доезжает, сантиметра 3-4 остается, он останавливается, разворачивается и уезжает. Минус в чем? То, что шторки для него тоже объект. Надо приподнимать, чтобы хотя бы, либо убирать, чтобы он их не видел. Тапочки он в основном не видит, поэтому он может утолкать их под диван. Так, давайте поговорим про комплектацию. Такая док-станция с блоком питания. Сам на нее приезжает без проблем. Если нигде не застрял, то сам приехал. И это хорошо. За первые 2 недели я устранил все места застревания его. То есть где-то там зазор высокий, он получается не видит препятствия, но подъезжает и так упирается и застревал. Вот. Прибил планочку тоненькую, теперь он видит препятствия и туда не заезжает, не застревает. Тут какие-то вот сервисная книжка, рекламка Редмана. Идет еще 2 запасных щетки, но щетки продаются свободно, это без проблем. Так, дополнительный фильтр. Коробочку. Такая кисточка для очистки. Не знаю, ни разу не пользовался. Это, наверное, этого фильтра. И вот такая вот тряпочка для влажной уборки пола. Она вот ставил и защелкнул. Вот так. Но я ей не пользуюсь, у меня ламинат, я не вижу, я опасаюсь ее использовать, тем более, что он у меня работает по утрам в дополнение к будильнику. Сложно продолжать спать, когда у тебя, он хоть и тихий, но поверьте, если ночью вы хорошо все слышите, а ночью вы слышите все хорошо, он будет шумный. Тем более вот эта вот лампочка здесь, она хорошо так мигает и от потолка немножко отсвечивает, можно сказать, освещает. Видите, он сейчас не видит эти из-за стеклянной поверхности, датчики не видят пола. Давайте сейчас вот эту постелим под нее. Также и у него в комплектации идет вот такой пульт. Функций немного, но для меня
моей небольшой квартиры достаточно. Кнопка «Домой». Он просто начинает искать базу и едет домой. Будильник. Вот вы сейчас нажмете на этот будильник, он начнет убираться. Будет убираться до тех пор, пока у него там не сядет батарея. Точнее, не будет низкий уровень заряда батареи. После чего он поедет на базу. Завтра, через 24 часа после нажатия на эту кнопку, он поедет обратно. Опять убираться. Все. То есть это программирование уборки. Хаотичное движение, концентричное движение по спирали и движение по углам. Это уже при ручном запуске. Активируешь какую-то тебе надо кнопку. Здесь вот ручное управление. Движение вперед, назад, лево, право. Ну, начать и приостановить уборку. Все. Пульчик от 2 батареек шли, по-моему, в комплекте. Про ценник я не буду говорить, потому что у нас с вами рубль, а они, к сожалению, делаются за доллары или пересчитываются через них. Поэтому, когда я брал, после этого он подорожал. То есть комплектация не богатая. Вот, но этой комплектации и этого пылесоса хватает. Первые 2 недели я очень сильно удивлялся, откуда он у меня берет столько грязи, столько пыли. Но постепенно он всю квартиру привел в порядок. Вот, количество пыли стало гораздо меньше в квартире. Если раньше приходилось вытирать пыль 2 раза в неделю, сейчас раз в 2 недели. Полы моются постольку, поскольку где-то там капля упала. Вот. Видно след. А так полы всегда чистые. Вот. Влажная уборка, конечно, делается раз в 2 недели. Но это не раз в неделю и достаточно. И моется спокойно 1-2 тряпками, мягко говоря. Фирмой доволен. Ну, не то что фирмой, этим пылесосом, этой моделью. Мне ее достаточно для небольшой квартиры. Она вот именно что не для небольшой квартиры. Не составляет никаких карт, ни Wi-Fi, ни блюпупов и так далее. Просто вот кнопка, включил, нажал, включил, все, он поехал. Сейчас главное, чтобы не спрыгнул со стола. Вот, хотя не должен. Ну, вот так. Задавайте вопросы, отвечу в комментариях. Я рекомендую для небольшой квартиры. Вот, может быть студии, может быть однокомнатной. Смотрите сами, пробуйте сами. Лучше, конечно, брать его в магазине, а не через интернет, чтобы можно было свободно вернуть, если он вам не понравится. Но надо быть внимательным и замечать те места, в которых он застревает. Он у меня застревает на преддверном коврике. Почему-то он на коврик не заезжает. Может быть, это коврик такой, может быть, это пылесос так на него реагирует или не реагирует. Я не знаю. Ну, для меня это не напрягает, допустим. Это вот единственное место, куда он не заползает. Я просто ложу теперь коврик так, чтобы он на него не мог попасть. И не мог попасть в ловушку с ковриком, а именно, чтобы зазор между ковриком и стеной не было, иначе он так проскальзывает и застревает. Ну, аппарат стоит своих денег, недорогой. Пришел с работы, открыл контейнер, выкинул мусор. Контейнер поставил. Вот. Все. Он готов к следующей уборке. Как веник, я не знаю. Здесь вот есть концентрическая уборка, точнее по спирали, радиус 1 метр. То есть поставил вот этот его в центр грязи, включил, нажал на кнопочку, и он так по спирали начинает расходиться. Ну, кому надо, мне проще так подмести, а потом уже его запустить, и он всю квартиру уберет. Такие дела. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, ставьте дизлайки, пишите, почему дизлайки ставите.
Что вам интересно еще?